о ласточке и о ремесле. Так ласточка у кровли юга снует весь день в весенний зной, жилище для себя и друга скрепляя клейкою слюной. Легко заделывает щели и вновь летит во все концы, чтобы тянулись и галдели ее голодные птенцы. Ее возвышенной заботе в небесных рейдах подражай, лови пушинки на излете, кусочки почвы собирай, высоким напряжением слуха ищи созвучья по степи, жилище из земли и пуха, слюной гармонии скрепи. С усердием этой легкой птички мечте своей создай уют, и звуки в братской перекличке тебе в награду запоют. И последнее стихотворение называется «Трое». Осядут в почву городские стены, в пластах земли позеленеет медь, и только легкой поступи Лены по плитам Трои суждено звенеть. Растает все во времени и прахе, всех примирит подземная река, и только стон прощальной Андромахи прошелестит в сердцах через века. Как горестно выпрашивая тело, валялся царь во вражеском шатре, прислушалась богиня и воспела гнев Ахиллеса в гулком серебре. Гекзаметром в ночи многострадальной безумный грек годам наперекор зажег костер над ними погребальный и на столетие зарево простер. Вот и спасибо.